Все полетело. Гараж у соседа тоже взлетает, кажется. Это что-то с чем-то. Такой вот красивый букет мне принесли. Ой, благодарю вас. Ой, несмотря на бурю, тут же прям. Вот это да, вот это буря началась. И тут мне привезли ягодки вкусные, полевые. Поспевать начала, да, и цветочки разные. Ну, вот так вот мы живем. У нас то плюс 35, то плюс 10, да, вот еще такие розы. Даже птицы лететь не могут. Еле-еле навстречу ветру. Врачи уже тренируются для полета. Я уже поднимал прошлый год. А семьёй не подложится, не поднимет. Да? Не, отец он стоит.